Очередной трофей ЧВК «Вагнер» из Артемовска, это американский гранатомет ПСРЛ-1, является развитием. Очередной трофей ЧВК «Вагнер» из Артемовска, это американский гранатомет ПСРЛ-1, является развитием советского РПГ-7. В чем суть этого оружия? Во-первых, за счет использования других материалов он почти на килограмм легче. Он полностью совместим по боеприпасу со всеми гранатометами семейства РПГ всех производителей. Также он снабжен планками Пикатини, то есть он полностью конфигурируемый под себя и по ручке, и по прицелам. Возможно установка ночников любых моделей, возможно установка тех или иных видов коллиматоров или оптики. Что важно, этот гранатомет еще до СВО становился героем оружейных скандалов. Их поставляли на Украину под видом РПГ. Азовцы, в частности, которым было запрещено получать оружие из США, пытались выдать их за свою собственную модернизацию РПГ-7, когда они засветились на видео. Сейчас это оружие уже поставляется и используется на Украине в открытую. Вот он, американский РПГ. Sebuah rekaman ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 8 April 2023. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan seorang prajurit bayaran Rusia menjelaskan keunggulan senjata peluncur granat PSRL-1 Amerika. Meski demikian, Precision Soldier Fired Rocket Launcher 1 juga dikenal sebagai PSRL-1 ini adalah klon Amerika yang dimodifikasi dari peluncur granat berpeluncur roket RPG-7 Soviet dan dikembangkan oleh Airtronic USA. PSRL-1 terutama diproduksi untuk negara-negara sekutu Amerika Serikat yang terbiasa dengan senjata gaya Soviet dan ekspor internasional. Disebut-sebut peluncur granat ini akan digunakan untuk menggempur tentara bayaran Rusia di wilayah Artyomovsk. Nyatanya harapan itu berbanding terbalik. Senjata bantuan Amerika kini di tangan tentara bayaran Rusia tersebut. Tampak dengan detail prajurit itu menjelaskan kegunaan dari masing-masing fitur yang ada pada senjata tersebut. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.